Всем привет, с вами я, Олег, и сегодня мы будем проходить мой мир, который я сегодня только создал. Сборку назвал я «Первые похождения». Посмотрим, как зайдет. Ну ладно. Сперва мы добываем дерево. Простите за посторонний шум, но бывает. Деревья. Я добыл дерево, и мы идем крафтить верстак. И туда. Вот так. Вот так. И делаем вот так. Как это делается? Так, зачем мне это? И меч. Мы копаем сперва вот такую землянку. Это не землянка будет, а пока есть шахта моя. Какие-нибудь похождения буду снимать. Возможно, если вам понравится контент. Я ютубер не с лицензией, так что копаю как хочу. Так, это я сделал. И вот мы сделали первую шахту. Постараюсь сделать все быстро. Не хватает досок. Так. Так вот. И вот так вот. И меч. Зачем я делаю тогда деревянный? Ладно, бог с ним. Я вот думаю, закончить серию на том, когда мы уже найдем алмазы. Я уже вряд ли, точнее, маловероятно, то, что мы добудем алмазы. Ну ладно. Хотя бы найти надо их. Потом уже подумаю. Копаем мы шахту. Голос другой. На видео другой также. Так, копаем мы шахту. И это уголь. Это уголь. О! Факельная жизнь началась. Нам нужен факел. 8 штук. Сойдет. Копаем вот так. Вот здесь и вот здесь. Вижу. Это что? Что за руда? Я не знаю, что это за руда. Напишите в комментариях. Ладно, я шучу, это медь. Это медь. Только вот не понимаю толк от меди. Зачем нужна медь? Обработанная медь. Ладно, потом выясним. Зачем там нужна эта медь? Ну зачем, я не знаю. Копаем. Зачем нужна медь? Для каких строительства, не знаю, статуй каких-то. Свободы, не знаю. Эльфовой башни. Но вряд ли на что-то большее зайдет медь. Медь же нельзя сделать из нее, по идее.
Опа, неудобное управление. Ну ладно. Посмотрим, соберет хоть 2 просмотра это видео или нет. Я только начинаю. Если не получится, то ладно. Буду пытаться в следующий раз как-нибудь. Нет, кирка поломалась. Все, пойду жаловаться разработчикам, то что кирки так мало прочности. Все, буду падать в депрессию. У меня кирка мясо. Я хочу это мясо. Дайте мне это мясо. О, мясо мое. У меня хотя бы год тратится или нет? Чебузарики вперед! В атаку за Орду! В атаку! За шашлык, за мясо, за сало. Мясо добыто. Сало тоже. Фак. Где? Где моя землянка? Да тут фланер есть. Где моя землянка? А, вот она. Да, это она. Свою землянку я узнаю. Но тут даже ничего нету важного. У меня только верстак. Буду снимать сюда, наверное, еще какие-то игры. Ну ладно, если зайдет контент. Не знаю, как вы, но вряд ли серия удалась. Пока мы только находим диорит. Так, так. Так, копаем. Пожалуйста, найди хоть что-то. Модов хоть нету, ну пожалуйста, найди хоть что-то. Найдись хоть что-то. Ты что, диорит? А, вот диорит. Это диорит. А, это гранит. Вот диорит. Ты эмоции можешь поставить? Надо будет посмотреть. Что это за версия такая? Ты не знал, что тут эмоции есть. Пожалуйста, найди железо хоть одну штуку, дайте. Подайте на железо, пожалуйста. Блин, что я так боком копаю? Я ж не петушара на разборке.
Я на разборке с шахтами. Разбираю шахту для надежд, чтобы найти... Да не нужен мне ваш... Да не нужно ваша медь мне. Мне нужно железо. Железо нужно, понимаете? Железо. Русское нормальное железо. А не як, чтобы... Украинская медь. Пожалуйста, железо дайте мне, пожалуйста. Ну, одну штуку хотя бы. Долбаная шахта, забрать уже какую-то вторую каменную кирку. Все, пошел деревянной копать. Если это и я найду этой железную кирку, железо, то я обрадуюсь. Если я камень не дойду на каменной, а дойду до деревянной, до железа этого. Что будет, если я пойду влево? Что будет, если я пойду влево? Ничего не будет, это точно. Ничего не будет. Вы мне дадите хоть один кусочек железа? Дайте железо, пожалуйста, дайте железо, да, железо. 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 Дайте железо, пожалуйста. Всего лишь одно железо нужно. Я не прошу стак уже сразу. Я не прошу этого. Мне нужно всего лишь одно железо. Одно железо. Я пошел в свои катакомбы. Я пошел в катакомбы, все. Меня там зомби шел. Я туда не вернусь, там зомби. Я не вернусь туда, я клянусь, я не вернусь. Я клянусь, я туда не вернусь. Там на меня зомби шел. А добра он не хотел мне дать. Хотел, чтобы я умер. Не надо, я как-то в следующий раз найду себе достойного противника. Да пожалуйста, ну дайте. Почему их сытость не пропадает? Я что, так мало хожу? Или у меня читы? Почему у меня сытость не пропадает? Кто скажет? Почему? Дайте, почему у меня сытость не пропадает? Она не пропадает, честно. И вы мне дадите когда-нибудь железо? Я до границы дошел сейчас, а железа нету. Не, спасибо за шахту, слушайте, а. За шахту